Алиса, как всегда, у нее осмотр кухни утренний. Пошли. Алиса, пошли завтракать. Мини-завтрак. Да, пойдем. Пойдем. Что такое? Готово? А, там собаки. Собаки, да. Алиса, как самая голодная, сегодня ест в первую очередь. Так как если я ее не покормлю, она всех покусает. Я ее уже настроение чую. Да, пойдем. Вот она уже начинает. Пошли. Пошли. Нет. Ребят, вы ждите. Вам еда еще готовится. Пойдем. Да. О, да, молодец. Кусок улетел. Иди подымай. Ну вот, сейчас будет полегче. Ну, не леса полегче по весу, а имеется в виду настроение полегче. Леса по весу легче не будет. Но все, теперь ты, Алиса, сможешь дождаться еды. И никого не слопать. Ну, нет еще. Маловато будет. Маловато. Но все равно гораздо более эффективно, чем держать лису голодный. Что такое? Да. Теперь жди, когда у всех будет еда. Нет, у меня больше нету. Бедная обездоленная лиса доедает остатки еды. Ничего. Полчаса подождешь. Вот погладиться сейчас не даст вообще, ни в коем случае. Нельзя гладиться? Нет, нельзя. Как же так? Не покормил, а гладится. Лед еще тонкий, не ходи по нему. Иди сюда, я тебе покажу, откуда пить надо. Алиса, иди сюда. Вот с этой стороны. Иди. Заметьте, в центр не идет.
знает, что такое лед. Уже взрослая барышня. Вот так проходит утро. Но все остальные ждут еды. Теперь ребята будут спать дома при такой температуре. Уже сегодня спали дома. Так что в будке я их на зиму не оставляю. Все. Да, пойду вас тоже кормить. Молодцы. Алиса наблюдает со стороны.